Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Сегодня речь пойдет о том, как справиться с гневом и сохранять хладнокровие в это непростое для всех время. Великие мудрецы для этого пользовались тестом 3 ворот. Мудрецы произносили слова только в том случае, когда они проходили 3 вопроса. У первых ворот они спрашивали, правдивые ли это слова. Если да, они подходили ко вторым воротам. Там мудрецы спрашивали себя, необходимые ли это слова. Если да, можно было двигаться к 3 воротам. Последний вопрос звучал, добрые ли это слова. Если в ответ и 3-й раз был положителен, лишь тогда мудрецы позволяли им сорваться с губ и выйти в мир. Безусловно, что при всем стрессе и напряжении нашей жизни очень легко найти повод и утратить хладнокровие из-за малейшего раздражения. Когда мы спешим домой с работы в конце очередного долгого дня, то ссоримся с людьми в общественном транспорте. Когда покупаем продукты, то раздражаемся на продавца, который не так нас обслуживает. Мы легко выходим из себя дома, злясь на детей за то, что они не слышат нас с первого раза. И так, живя день за днем, не замечаем, что каждый день выходим из себя, и это становится привычкой. А как большинство привычек, со временем становится нашей второй натурой. Думаю, вы согласитесь со мной, что всякая привычка от упражнения усиливается и укрепляется. Например, чтобы сделаться хорошим ходоком, нужно часто и много ходить. Если же перестанешь делать то, к чему привык, то и сама привычка понемногу пропадет. Если, к примеру, пролежать 10 дней не вставая, а потом встать, то сразу почувствуешь, как стали слабы ноги. То же самое бывает и со способностями нашей души. Когда мы сердимся, то нужно помнить, что мы делаем не одно это зло, но вместе с тем усиливаем в себе привычку к гневу, подкладываем дров в огонь. И тогда в нашу жизнь приходят раздоры, недоверие и неудачи, потому что обидные слова, сорвавшиеся с языка в неудачную минуту гнева, не раз и не два убивали человеческие отношения. Умение же сохранять хладнокровие в критические моменты напротив, сбережет вам годы и годы мучений и тоски. Прекрасный способ сдержать свой гнев – это взять паузу. Сосчитайте до 10 и подумайте, как преодолеть гнев, накрывший вас. Признайте, что вы находитесь в гневе. Не пытайтесь убедить себя и окружающих, что все хорошо. Каждый раз, когда срываетесь, анализируйте свои эмоции. Выговоритесь, не молчите в гневе. И еще поговорите сами с собой. Возможно, когда вы выскажетесь на все 100%, вы посмотрите на ситуацию с другой стороны и поймете, что ваша жизнь – это не генеральная репетиция. Упущенные минуты, прожитые в гневе, не вернешь. А от того, как вы проживаете каждый свой день, зависит счастье всей вашей жизни. Удачи вам!